Стой, стоять! Охренеть. Останавливайся. Живые, не живые. Да, останавливаться Скоро надо как вызывать? подальше. Да. Мне кажется, в Достоевске, вот в городе Ливенцов больше выбор пусть. Там целый отдел с ними. Блядь! Слава тебе, Господи. Вот это у тебя реакция. Да, я просто деньгами сразу, видишь. Я никому бонусы-то я никакие не давал. Ёбаный в рот, блядь! Да въебался нахуй. Стой, куда ты поехал? Давай наберу попозже. Ебаный в рот нахуй, блядь.
блядь. Пидорас ебаный, блядь. Мамочка! Мама, мама, мамочка! Мамочка! Мамочка, ты так долго ехал передо мной, Господи! Господи, боже мой, как же хорошо, что я тебя не обогнала, мамочка, родная ты моя, боже. Ой, боже.